грузились. А на улице мороз. А, так вот ты зачем сказал ее подышать. Кто что сказал? Ты что, нас снимаешь, что ли? Нас снимает. А что это у тебя? А? Скрытая камера. Камера, что ли? Я думал, сова. Закуска. Перерыв на перекус. Перив. Чаек, кто хочет. У нас телевизор.
На этой машине мы приезжали сюда летом. И у нас произошел такой казус, что машина загорелась. Сгорела полностью. И мы, вот все, что от нее сейчас осталось. Сняли с нее мосты. Мосты были в болоте утонувшие, не пострадали. Так что вот, будьте всегда аккуратны и осторожны. Все, кальмарчики готовы. Выкладываем их обратно в тарелочку. Филейку. Его надо подогреть. Мне кажется, даже без этого меня подогреть. Нет, они без пальцев. Я покупал для рыбалки, для них. Собираемся на рыбалку. Сегодня полноценный день рыбалки у нас. Сборы идут полным ходом.
Да пару раз в землю ткнули и все, и ножи затупились сразу. Это уже вторые. Ну и одни утром точил сегодня. Нелегкая эта работа, да? Из болота тащить бегемот.
произошел вот. У нас вот такой вот ЧП. Провалились под лед. Маленько. Сейчас бураном хотим выдернуть телегу. Every night in Biden, I see you, I feel you, damn half I know you, go.